Приветствуем вас в Европейском клубе «Немецкий для чайников». Wir lernen Grammatik. Мы учим грамматику. Сегодня мы разбираем конструкцию das ist. Эта конструкция используется в единственном числе, когда нужно назвать одну вещь, либо одну особу. Например, das ist Anna. Это Анна. Либо это есть Анна. Das ist Peter. Это Петер. Это есть Петер. Das ist ein Kind. Это ребенок. И если в русском мы редко используем связку «это есть», то у немцев она должна быть всегда. Ist мы никогда не упускаем, когда говорим о чем-то в единственном числе. Например, Das ist mein Bruder. Это мой брат. Das ist mein Vater. Это мой отец, это мой папа. Das ist meine Mutter. Это моя мама. Das ist meine Familie. Это моя семья. Помимо конструкции единственного числа, существует также конструкция для множественного числа, когда нам нужно назвать несколько предметов, либо несколько человек. В таком случае мы используем конструкцию das sind. Das sind Anna und Peter. Это Анна и Петер. Das sind Helga und Lukas. Это Хельга и Лукас. Das sind die Kinder. Это дети. Либо это есть дети. В немецком во множественном числе всегда sind связочка должна быть, так же как ist для единственного. Das sind Oma und Opa. Это бабуля и дедуля. Das sind Mutter und Vater. Это мама и папа. Das sind Mami und Papi. Это мамочка и папочка. Das sind meine Eltern. Это мои родители. Вот так очень просто мы составляем предложение для множественного числа. Не забываем связочку sind. А как же составить вопросительные предложения? Все очень просто. Конструкция ist das используется для единственного числа. Ist das Anna? Это Анна. Ist das Peter? Это Петер. Ist das ein Kind? Это ребенок. Мы просто поменяли das ist, поменяли местами, получилось ist das. И вышел вопрос. Для множественного числа все так же просто. Вместо das sind меняем местами, получается sind das. Sind das Anna und Peter? Sind das Helga und Lukas? Sind das die Kinder? Как видите, все очень просто. Мы просто меняем конструкцию местами. А теперь давайте проверим себя. Когда использовать ist, а когда sind? Смотрим. Это Анна. Анна единственное число, поэтому мы добавляем, конечно же, ist. Das ist Anna. Peter und Lukas. Множественное число, поэтому добавляем sind. Ein Kind. Ребенок единственное число. Ist. Ist das ein Kind? А вот уже множественное die Kinder. Sind das die Kinder? Как видим, все очень просто. Мы используем ist в единственном и sind во множественном. Вспомним все эти конструкции. Das ist. Ist das. Das ist Anna. Ist das Anna? Das ist Peter. Ist das Peter? Das ist ein Kind. Ist das ein Kind? Das ist meine Mutter. Ist das meine Mutter? Das ist meine Familie.
Ist das meine Familie? И во множественном. Das sind, в вопросе меняется sind das. Смотрим на повествовательные предложения и пробуем менять на вопросительные. Das sind Anna und Peter. Sind das Anna und Peter? Das sind Helga und Lukas. Sind das Helga und Lukas? Das sind die Kinder. Sind das die Kinder? Das sind Mami und Papi. Sind das Mami und Papi? Das sind meine Eltern. Sind das meine Eltern? Все очень просто. Я надеюсь, вы очень легко запомните эти конструкции. Спасибо. Tschüssi.